Друзі, товариші, всім привіт! Ми а, сьогодні зібралися, на жаль, не з веселого приводу, а з доволі сумного. Три роки тому в Москві були убиті наші товариші, а, антифашисти, люди, які боролись проти існуючої системи, проти існуючої влади. Государственные ліваки. ну что сказать, с люди своего покрытия. Это Стас Маркелов и Анастасия Бамурова. Наше Отечество! Наше Отечество! Наше Отечество!

Ничего чего это все? Да куда? А да, никуда А вы сюда? Помоги пока бегу, полковник Александр. Вы кто? Александров? Да. Слава Громадской Рады. Я приглашу это голос, будь ласка. Дуже прием. Полковник Александров. <coughs> что такие? До метро люди идут. Нехай организаторы голоши про такие акции закинуть. Топоры все, инши, затают. Кто у нас?